Я новый СМРчик под сумкам. И будем... Вот у нас 5 сумки максимум. И давайте начнем с первой чурвоты. Приступим теперь к отсечке. Переворачиваем. Ну, открывашка такая, то же самое, как обычно. Ну, вот кармашек обычный. Теперь давайте начнем с этого. Вот такой тоже обычный кармашек. И теперь приступим к этой сумочке. Такая красивенькая даже. Ну, такой, ну, здесь открывашка еще есть. Вот такая красивая. Вот так. Ну, здесь тоже такой обычный карманчик. И последняя у нас сумка. Вот такая кисленькая. Ну и кармашек здесь такая, вот так, чтобы открывать. Ну вот здесь тоже обычный такой кармашек, просто не видно. Ну, все, бай-бай.